Привет, дорогие друзья! Меня зовут Александр Лунев. Это фирма «Дача Строй». Мы занимаемся фасадными и кровельными работами в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. И сегодня 4-я серия с объекта, на котором я веду съемки про строительство дома по технологии двойной брус «Ласточкин хвост». На этом объекте уже все практически на завершающем этапе все работы. И сегодня мы с вами посмотрим. Самое главное, это наконец-таки полы на первом этаже. Второе, это на доме установлены все окна, сделана отделка проемов. Далее сделаны потолки и сделана терраска. Ну, еще не полностью, но уже она там 70% готовности. Ну и первое, что мы с вами сегодня рассмотрим, это, конечно же, полы на первом этаже, про которые я рассказывал в предыдущих сериях. Смысл в том, что на данном объекте сделаны полы без традиционного чернового пола. То есть нет никакого настила досок между лагами. Смысл в том, что куплена более дорогая и более качественная мембрана, более плотная, которая смонтирована прямо на лаге снизу, проклеена, прижата. И она и является, по сути, поддерживающим элементом для утеплителя. То есть в чем смысл, в моем понимании, стандартного чернового пола, да, по дедовской технологии, да, которые делали наши деды, там, отцы и так далее. На лаге изнутри или снизу просто на лаге подшивается доска, которая является удерживающим элементом для утеплителя. То есть, в принципе, на этом, в моем понимании, все функции традиционного чернового пола просто заканчиваются. При использовании современных материалов, таких как супердиффузионная мембрана, мы в теории, ну и на практике, если постараться, можем отказаться от традиционного чернового пола. Как это сделано здесь, сегодня я вам покажу. Плюс мы дополнительно рассмотрим еще раз всю конструкцию полов на первом этаже, включая утепление, пароизоляцию, обрешетку и сплошной настил из влагостойкого ДСП Quick Deck Master, которая на этом объекте тоже использовалась. Так, у нас остался один маленький кусочек, то есть небольшой фрагмент помещения, в котором полы не собраны. И у меня есть возможность показать вам изнутри, как выглядит то, о чем я вам говорил. То есть, в принципе, ну здесь видно, да, здесь у нас в полах сделана проводка отопления, электрики. Все это сделано в перекрытиях и в полах. Вот, и здесь есть кусочек места, откуда мы вытащили утеплитель, чтобы показать вам, как выглядит система, по которой здесь утеплены полы. Сразу скажу, что сделано это по моей рекомендации. И по большому счету, да, это некий эксперимент. Но я считаю, что он вполне удался, и эта система имеет право на жизнь. Вот. Значит, что мы видим? Здесь у нас супердиффузионная мембрана, ну, достаточно дорогая, это Ventia Gold. Вот, она большой высокой плотности и имеет очень длительный срок службы. Далее, значит, между лагами здесь смонтированы брусочки. Вот эти вот, ну, они, в принципе, даже не обязательны, я так считаю, на самом деле. Их смонтировали еще до того, как мы приняли решение отказаться от чернового пола. То есть их предназначение было в том, чтобы как раз сверху положить черновой пол. Но решили их оставить как дополнительную опору вот, для боковых частей утеплителя. Но, в принципе, это не обязательно. Вот, итак, значит, мы монтируем супердиффузионную мембрану снизу, я это с улицы еще покажу, проклеиваем все, прижимаем со всех сторон, делаем нахлесты, их тоже проклеиваем, вот, и получаем, по сути, черновой пол из супердиффузионной мембраны. Дальше по стандарту мы кладем утеплитель. Здесь опять же у нас лежит теплокнауф. Дальше идет, собственно говоря, пароизоляция. Пароизоляция у нас фольгированная. Опять же, это по моей рекомендации. Здесь это видно. Я на своих объектах это уже показывал. Вот, здесь просто хозяин прислушивается тоже к моим рекомендациям. Поэтому использует материалы, которые мы используем на своих объектах. Вот. Далее пароизоляция проклеивается. Далее идет
обрешетка под сплошной настил. И следующим этапом идет Quick Deck Master. Это влагостойкая шпунтованная ДСП. Это общая картина. А сейчас пойдемте на улицу. Про это подробнее чуть позже. Итак, значит, как это выглядит все изнутри, снизу. То есть, в принципе, что мы можем здесь наблюдать? Здесь мы можем наблюдать, по сути, только супердиффузионную мембрану, которая натянута непосредственно по нижней обвязке и по лагам. По половым лагам и по нижней обвязке дома. Вот. Далее, везде, во всех местах все проклеено. И дополнительно прижато снизу, через некоторое расстояние, поперек лак, прижата доской. Ну, доска, собственно говоря, тоже была использована исключительно для поддержания утеплителя, для дополнительного. Но так, в принципе, можно было и без нее, наверное, обойтись. Просто прижать можно было дополнительно по лагам реечками. Так, вот здесь, если приглядеться, видно, что есть там скотч, которым проклеено и прижато все это реечкой. Вот такая вот система. И небольшая ставочка по поводу того, почему я считаю не обязательно делать черновой пол. Значит, самая главная причина в том, что при утеплении полов на первом этаже мы кладем утеплитель. Монтируя перед этим черновой пол, мы получаем два разных материала, имеющих абсолютно разную паропроницаемость. Соответственно, утеплитель имеет одну паропроницаемость, значит, соответственно, доска абсолютно другую. И при этом у доски паропроницаемость намного хуже. Соответственно, пары, попадая так или иначе все равно в утеплитель, да, независимо от того, что там есть пароизоляция, так или иначе какая-то часть все равно туда может проникать. Вот. Далее, проходя сквозь утеплитель, любая влага всегда будет задерживаться на доске и аккумулироваться в этой доске, потому что доска имеет гораздо более меньшую паропроницаемость, чем утепление. Соответственно, отказываясь от этого элемента, мы даем полную свободу выходу всей влаги из перекрытий, из полов, собственно, из утеплителя. Проходя сквозь супердиффузионную мембрану сразу на улицу, утеплитель гораздо более вероятно останется в сухом состоянии в долгосрочной перспективе. Это вот самая главная особенность того процесса, который я вам сейчас показываю. Итак, возвращаемся снова в это помещение. Мембрану снаружи мы посмотрели. Снова мембрана изнутри. Далее утеплитель. Утеплитель обязательно с перехлестом. Если у вас лежит длинный кусок, потом короткий, значит следующий слой обязательно должен быть длинным, чтобы вот этот вот стык утеплителя был перекрыт. И так везде. Я об этом всегда говорю и не устаю об этом повторять. Далее идет пароизоляция, обрешетка и Quick Deck Master. Еще раз, значит, это у нас влагостойкая шпунтованная ДСП. В данном случае это плиты 18 мм, которые имеют шпунт, шип-паз, да, по всем 4 сторонам. И собираются они в монолитное единое покрытие. Вот, можно назвать это словом сухая стяжка. Потому что дальше на это сплошное основание можно класть абсолютно любое покрытие. Даже, в принципе, укладывать плитку на небольших участках размером не более 30 на 30 сантиметров. Ну, кстати говоря, в данном помещении будет санузел. И здесь тоже лежат как раз плиты влагостойкой ДСП Quick Deck Master. Здесь дальше будет укладываться плитка. И в принципе на таких небольших участках все будет работать. Никуда эта плитка отсюда не денется. Так, на чем я еще сделал бы акцент? На том, что несмотря ни на что, я бы не рекомендовал делать обрешетку
чаще, чем вот сделано здесь. Здесь, я думаю, это около 20-25 сантиметров. Плюс, собственно говоря, обрешетка у нас идет поперек по отношению к плитам. То есть мы кладем сначала обрешетку, и поперек нее длинной стороной кладем шпунтованное ДСП, собственно говоря, чтобы все стыки попадали у нас на обрешетину, да, в этом месте. По длинной стороне это не обязательно, потому как у нас достаточно часто лежит доска. Прогибаться на таких расстояниях ДСП не будет ни при каких условиях. Опять же напомню, оно шпунтованное, оно все как монолитный ковер. А то, что белое вы видите, я уже об этом рассказывал тоже. Это, в принципе, особенность именно плит QuickDeck Master. Это, значит, белая пленка у нас наклеена на плиты, которая, в принципе, может дополнительно проклеиваться скотчем. Он тоже у производителя есть. Об этом можно увидеть информацию в моем другом видео про устройство полов. Значит, пленка эта нужна непосредственно для того, чтобы проводить полностью все грязные, мокрые работы в доме. Вот. На период проведения этих работ эта пленка остается на черновом вот этом напольном покрытии. Потом, впоследствии, она снимается, и вы получаете чистенький, новенький пол, на который укладываете свой паркет, ламинат, плитку, линолеум и любое напольное покрытие. В этом есть небольшое преимущество этого материала. Если будете проводить грязные работы черновые, можете использовать именно такой вариант. И не бояться, что рабочие вам испачкают что-то в шпаклевке, в штукатурке, зальют водой и так далее. Вот, то есть вообще производитель говорит о том, что эти плиты можно использовать даже без кровли. Да, якобы вы можете делать перекрытие сразу же в процессе монтажа вообще всего дома. И даже если будет попадать на них дождь, с ними ничего не будет. И благодаря этой пленке они дополнительно будут защищены от воды. Вот такой есть вариант решения вопроса перекрытия. Да? Ну, тут уже каждый сам для себя решает, верит он в это, не верит. Но вот такая вот теория существует. Так, ну окей, закончим с полами. И, в принципе, дальше изнутри я вам покажу, что вообще еще сделано. Ну, во-первых, наконец-то стоят окна. Наверное, об этом можно понять даже по моему голосу, который звучит с эхом. Но вот все окошечки стоят в доме, и уже дом ощущается как жилой. То есть здесь уже можно, наверное, даже ночевать при желании. Дальше сделан камин. Он уже отшпаклеван, отшкурен. Вот такой вот у хозяина будет камин. Вот, и разговаривали с хозяином, кстати говоря, о том, что вообще это достаточно круто, то, что его дом не нужно отделывать изнутри и снаружи. То есть, по сути, здесь осталось там прибить какие-то плинтуса, там еще что-то такое, и на потолки, да, и отделка готова. Им заезжай, живи, да, в отличие от всех других технологий строительства, особенно каркасных и так далее, пенобетон, газобетон. Брус обычный, да, то есть потребуется дополнительная отделка. Это еще куча времени и куча денег. Здесь все готово, сделаны потолки. Кстати говоря, там видно нашу пароизоляцию фольгированную. Вот. Можно, кстати, на этом моменте тоже остановиться дополнительно. И еще раз я вам расскажу о том, что утепление перекрытий между первым и вторым этажом осуществляется по следующему порядку. Значит, первое, что мы видим, это потолочное покрытие, это потолочная доска, вагонка, там имитация бруса, плиты какие-то, не знаю, все что угодно.
Далее идет у нас обрешетка. То есть здесь видно на видео, что доска эта не прилегает вплотную к пароизоляции. Там сделана обрешетка. Далее идет пароизоляция. Она проклеивается. Далее идет утепление в полости половых лак. Ну и сверху лежит супердиффузионная мембрана. Сейчас поднимусь наверх, покажу вам. Покажу, да не покажу, потому что здесь тоже у нас лежит уже напольное покрытие полностью везде. Так. Сейчас посмотрим, где есть большая дырка какая-нибудь. Так. Где нам можно посмотреть? Ну, я не знаю, видимо, только в этом месте и можно посмотреть. Вот она, краешек, видно ее. Пленочка. Сверху супердиффузионная мембрана, потом также лежит обрешетка и также сплошное основание из Quick Deck Master. То есть оно здесь везде. Это что касается перекрытия между первым и вторым этажом. Так, на окнах еще здесь есть вот она на стыке между откосом и стеклопакетом. Здесь сделана вот такая вот штуковина. Значит, как объяснили ребята, как они делают. Они берут и наклеивают ее на наличник или на откос. Снаружи то же самое сделано. И, собственно говоря, прижимают это дело вот с этой стороны. Прижимают это дело к стеклопакету. Вот таким вот образом. И получается, если какая-то есть неровность в откосе или в наличнике, или окна криво стоят, то она компенсирует, собственно говоря, эти неровности. Плюс дополнительную дает теплозащиту от продувания, плюс дополнительную защиту от попадания влаги, если это снаружи. Ставится, если снаружи окна, то дополнительную защиту от влаги. Вот такое вот у них здесь решение. Так, ну, на втором этаже тоже сделаны потолки. То же самое, широкая вагонка. В принципе, я говорю, что здесь показывать особо нечего, потому что уже, по сути, сами стены, несущие дом, уже являются отделкой. Я вам все это в других видео уже показывал. Но здесь появились еще у нас теперь наличники, откосы на окнах. Сделаны они вот в таком вот стиле, с выпусками. Это уже финишный вариант. Солнышко отсвечивает, вернее не солнышко, а просто свет яркий. Ну вот как получается, так снимаем. Окна со шпросами. Для тех, кто не знает, шпросы — это вот эти вот полосочки. Многие наверняка видели, они бывают разного цвета. Белые, золотистые, серебристые, разного размера. 7 миллиметров, там, по-моему, 18, 24, что-то в этом роде. То есть разные они бывают. Я думаю, многие из вас это видели. Для тех, кто не в курсе, называется это шпросы. Если будете заказывать окна, то можете смело говорить: хочу окна со шпросами. Так, закончился дождик, у нас тут нелетная погода. Ну вот он закончился, вернее маленький идет. И я хочу показать вам снаружи, что сейчас получается. Как домик выглядит снаружи. Потому что выглядит он красиво. Вот такой вот дом получается. И вы его можете наблюдать в моих видео с самого начала. Как появляются дома. Покрашен фасад краской Тикурила. Из того, что здесь не было сделано и не было видно ни на одном видео, которое я снимал на этом объекте, здесь сделана терраса. Она еще не до конца сделана, но уже основные элементы готовы. Здесь есть перила, балясины, здесь есть уже столбы, здесь сделано напольное покрытие, строганная доска. Покрыта она маслом Валтипа-Хьюста для деревянных оснований. Это Тикурила Валтипа-Хьюста. Вот. Ну и, собственно говоря, сделана кровля из поликарбоната.
Это 6-миллиметровый поликарбонат. Но видите, какой косячок произошел, который уже не исправишь. Когда покупали его, под пленкой не заметили разность цветов. Сверху он выглядит более-менее одинаково, а изнутри на просвет абсолютно два разных цвета. Поэтому теперь тут будет двухцветная кровля с поликарбоната. Так, а еще вот, что мне нравится, мне это сразу же напоминает кедрал, конечно же. Это хозяин разорился на деревянные заглушки для наличников, для откосов. Стоят эти штуковины на самом деле достаточно дорого. То есть на этот дом их стоимость, ну, примерно 2,5-3 тысячи, если их покупать в обычном строительном гипермаркете. Вот. Но выглядят они, зато закрывают все саморезы и выглядит симпотно. Вот. Собственно, на этом окне то же самое. Ну и по всем окнам ситуация примерно одинаковая. Пока фотографировал, увидел еще вот такой элемент. Я его не замечал раньше. Ребята, которые здесь работают, поставили маленький отлив над верхним наличником на нижних окнах. То есть на всех окнах на первом этаже стоят отливы над верхним наличником из металла. Вот такое вот решение интересное. На сегодня это вся информация. Мы снимем, скорее всего, еще в самом конце еще одну серию про этот дом, на чем и, в общем-то, закончим с этим проектом. Ну, а на сегодняшний день это все, что я хотел вам рассказать. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки к этому видео, смотрите обязательно остальные мои видео, у меня много полезной информации на канале. Вот. Ну, а на сегодня я могу вам сказать только до свидания и до новых встреч. Всем пока!